Патриотизм – это, э, в моем понятии, когда можешь отдать свою жизнь за то государство, в котором живешь. Отдать все свои силы для его становления. Это забота во всем человечестве. Я считаю, это главное. Собственно, понимание тут может быть только одно, да, это, вероятно, любовь к отчизне, к родине. А вот кто сказал, если я не ошибаюсь, Оскар Уальт в свое время сказал, что Родиной называют страну, когда нужно за нее пролить кровь. То есть, наверное, если спросить у большинства прохожих, получится следующий расклад, что с одной стороны люди вроде бы любят эту землю, кто-то, может быть, любит город, в котором живет конкретный дом. С другой стороны, если спросить, как относятся к стране, скорее всего, ответ будет негативный, вот это неприятно. Наверное, нужно приводить это все к какому-то общему знаменателю, чтобы страна, государство и земля, на которой живут люди, означало одно и то же, чтобы это были тождественные понятия. Отношение, наверное, ко всему. Я здесь живу, здесь моя семья, здесь мой дом. Я думаю, выше своей головы в любом случае не прыгнешь. Вот. Поэтому если я родился здесь, как это, где родился, там и пригодился. Это все-таки в корнях должно быть заложено. Это все именно в корнях. Вот. А воспитать, наверное, тяжело. Может, даже нереально. Это надо, начиная с маленьких, садик, начальной школы и так далее, и так далее. Все время как бы сопровождать его на хорошие цели и на успехи. Ну, с помощью книжек, наверное, хороших мультиков полезных беседы нужно проводить и показывать пример на себе. Родители должны показывать пример деткам. Должен быть флаг дома, естественно, какая-то книжка, там, конституция. Такие элементарные вещи быть должны обязательно. А его нельзя воспитать. Оно или есть, или нет. То есть есть чувство, которые воспитываются, а это ну, уже с рождения человека. Вот он привязан к какой-то земле, какой-то самой или, или нет. У одних чувства присутствуют, у других не присутствуют. Так что я считаю, что Вот как можно воспитать любовь к матери, правильно? Это же невозможно воспитать. Вот так же и чувство патриотизма.